за того, что 20 придурков, депутатов городского совета, не, не хотят меня пустить на работу. Все. А то, что за меня тысячи горожан проголосовали, это их не интересует вместе с народным депутатом. Так называемым. Поэтому я вести прием вас здесь, на колледжах, на ступенцах не могу. Вы меня извините. Это ниже вашего достоинства и ниже моего достоинства. Поэтому я вам приношу извинения за вот ту самозванную власть, которую народ избрал. Люди избрали. Вот. То, что она не хочет решать людские вопросы, ну, это проблема людей. Я вам скажу больше. На мой взгляд, наверное, выборов больше в Новомосковске не будет. Я просто знаю настроение на горожан наших. Такой результат выборов, какой имеет город Новомосковск, он никому не нужен сегодня многие уже речь идет не о десятках, не о сотнях, говоря. И конечно больше не пойдет. Поэтому нам остается радоваться, что у нас вот это последний состав депутатского корпуса, который есть. Поэтому мой вам совет, добивайте все-таки знакомства со своими депутатами. Пусть они решают ваши вопросы. Я не отказываюсь от дальнейшего движения по тому пути, который он КГБ слышит, стоит в дверях, и все записывает. Понимаете? Поэтому я вам скажу вот что. Я все равно правовым методом, через суды, через заявления, через исковые требования будут добиваться восстановления конституционного порядка в городе Новомосковске. А конституционный порядок упирается в первую статью Конституции. А там написано, что Украина есть демократичная правовая социальная держава. демократично значит власть народа, ваша власть. Я намерен и вами, слугам, я хотел вам послужить. Є п'ята стаття Конституції, яка сказала, що верховенство влада в державі України належить народу, не депутатам, не меру, і навіть не Кабінету міністрів, і не Верховній зраді з такими народними депутатами, яких ви знаєте. Поэтому, уважаемые грожанки, я ще раз приношу вибачення, що не можу вас прийняти. В'язці з тим, у кого будуть із вас обращення ко мне. Мой, мою землянку вы знаете с понедельника, я еще на площади Ленина один. под фонтаном. Значит, у кого будут какие вопросы, можете приходить, письменные, русские. Я там практически еженедельно с 10 часов утра принимаю людей вот, и занимаюсь тем, чем возможно. Кому-то лифт отремонтировать в подъезде 9 этажки, кому-то промо-свечения, решение жительских вопросов. Многого я, к сожалению, сделать не могу. То, что я мог бы сделать отсюда, с второго этажа, вы понимаете, это одно. Я там без ресурсов, без денег. Вот только на автореке. То, что я могу сделать, я абсолютно сказал. Поэтому я сожалею, что не могу организовать бесплатный проезд пенсионерам городских, городских автурсов. Не могу. Хотя это можно было бы уже сделать давно, еще с 1 января это сделать. Из бюджета деньги, чтобы пенсионеры, как и было всегда, могли ездить. Поэтому, вот, уважаемый депутат Манавачки, один из немногих припадок людей. Поэтому да, Сегодня наша с вами встреча здесь в это время. Вы видели, чем она началась. Приехали люди с района, да он, с, прыжки. с И когда я туда подошел, поздоровался с ними и говорю, ой, я вас видеть с Они говорят, да, а мы тебя не знаем. Я говорю, я тоже с Николаевкой. Они говорят, не, не знаю. Я говорю, тогда я не вещи. Они закрылись, уже больше со мной не разговаривают. Потому что они на платной основе, за 30 серебряников, пришли сюда для того, чтобы не измазать зеленкой, рассыпать их мукой, а чем они просыпаются. Поэтому вот это такая ситуация. Поэтому если я все равно сюда еще на 14 часов приду, на 14, приглашаю, у кого есть возможность, приходить. Я попытаюсь еще раз предпринять еще один шаг к тому, чтобы... После того, как он съездит под подгородье и подмоется, может он и почище и ключи нам даст, и я буду вести тогда прием. <рес> а, <рес> <Биталий Валов>, а <рес> а вот <рес> это что с сегодняшнего дня, ну, мою бытность все 20 лет была так. Вот выборы закончились, и первое решение сессии городского совета, которое я проводил, закрепляло каждого депутата за избирательным округом. И горожане знают, кто у них депутат. После выборов в 15 году 9 месяцев прошло, закрепление такого не состоялось. Поэтому депутаты не закреплены сегодня за вами. Вы их не знаете, они вас не знают. Но они не хотят вас, к сожалению, знать, потому что из 36, 36 депутатов городского совета, кого народ Московский избрал, больше половины жителей сел Московского района, города Днепропетровска и рабы народного депутата, которые работают у него на элеваторах, хлебозаводах и скотобазах. Все.

так называемых моих заместителей, которые сами себя назначали. Поэтому у вас есть полное право. Вот там наверху, при входе в мою приемную, висит график приема гаража. Там все написаны, все фамилии этих чиновников есть. Зайдите туда. В понедельник это приемный день гороха. Он сбежал. Нет. Вторник это приемный день заместителя по коммунальному хозяйству, который имеет отношение, но та проблема, о которой говорите. Он, если не может организовать там форму наведения порядка, он должен брать сам локальную визбу. Я уже я уже его А что надо делать

По вопросу вам нужно обратиться в нашу милицию. Пойдите сюда, напишите заявление. Возможно, вам подарок. Что надо? Больше чем-то. Нет, народ может делать то, что лище кому же делать. Поэтому я буду с вами общаться разговаривать. Я буду сделать по закону. Меня надо на радикальные меры не призывают. У меня нет оружия. нет, день, в следующие выборы я провел близкие эти государства за счет авторитета и отношения к людям, за счет людности. Поэтому радикальные меры, они не мои. А народ вправе решать, что по Конституции написано. них знаете, что в Конституции беспосередне переливать своим життям. Первый. Поэтому я вам очень признателен, что не там, знаю, Поэтому я, я хочу к вам обратиться и сказать спасибо, да, очень, что, что я вас увидел. Вот, пожелать вам добра, здоровья и благодчится. Поберегите меня. себя. Все равно придет лучшее время. И для нашего города в том числе. Да, и вот то, что там на покатах написано нас уже не на Новомосковск, а не Стереновск, это брехня. Это а не правда. Это им так хочется. Но мы были на Новомосковском, мы остались. и до тех пор, пока я живу, я буду бороться за то, что да, вот, фазы, а за так, уже, чтобы город на здании не поменялся. А тоже никто не знает. Может, мы его нагадывали, так как и ему, Его надо забыть. Для того, чтобы вам узнать, есть, у кого-то кабинет, я вам назвал адрес своей землянки партизанской. Вы там можете приходить, куда там не А где принимает нас СДЭП, Верховный или где Горох и депутаты городского совета, я не знаю. Они сами не вас не знают, ничего не знают. Я принимаю практически по четвергам, вот, и вот это последний понедельник месяца здесь. Вот он как раз сегодня последний понедельник. Нет, здесь 3 часов здесь. И так здесь